2 та 3 червня в жовтих водах на відкритому майданчику біля фонтану в парку Слави відбувся перший вуличний фестиваль музики та мистецтва. Всі бажаючі жовтоводці мали змогу відпочити під звуки музики, переглянути твори образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, які підготували жовтоводські майстри та майстрині. Дещо здивувало присутніх незвичне для нашого міста видовище, виступ вуличного театру. Ініціаторами вуличного фестивалю стала жовтоводський музикант Олександр Щербаков, ідею якого радо підтримала міська влада. Жовті води талановитими обдарованими людьми. А ще хотілося б сказати небайдужими людьми, які звернулися в відділ культури з проханням з пропозицією провести фестиваль вуличний фестиваль інструментальної музики. Міська влада завжди підтримує ініціативи а тим більше, таких творчих. Людей, як наші музиканти, тож сьогодні ми, жовтовоці, радо вітаємо усіх гостей міста: це з міста Києва, Дніпропетровська, Кривого Рогу, які приїхали подарувати свою творчість музику нашим, нашому рідному місту. Тим більше, що організатори даного заходу присвятили його, даний фестиваль 55-й річниці створення. Міста жовті води в рамках даного фестивалю також проводиться виставка декоративно-прикладного мистецтва. Тож ми завдячуємо усім небайдужим, які відгукнулися, і сподіваємося, нашим жовтоводцям сподобається даний фестиваль, який і подалі буде радувати усіх мешканців міста. Перед початком свого виступу Олександр Щербаков розповів нашій знімальній групі про організацію фестивалю. Вы инициатор организации фестиваля, так? Да, я с детства сам музыкант, поэтому э, хотелось в Желтых водах здесь был похожий фестиваль которые, на которые могли приезжать разные команды, выступать люди, в принципе, простые люди, которые имеют какие-то таланты. И плюс художники, да, сегодня там нет художников, там художники есть. Любые таланты, которые есть, хотелось, чтобы была площадка, где молодые люди, взрослые и постарше могли демонстрировать их. А кто вам помог в организации и финансово, и морально? Кто поддержал? Кто самый первый захотел участвовать в фестивале? Можете отметить? Миска Влада поддерживала нас, да? спасибо ей, да. Финансово поддержали нас фирма «Камал», Александр Шевченко поддержал. Потом фирма «Джаз», это Виенко Александр. Влад Резниченко, художник, да, поддержал нас. Мой друг Рустам Рахимкулов, вот он играет сейчас на рояле с Одессы, поддержал финансово. Ну и какие-то мои деньги были, да. А какая сумма вышла приблизительно? Можете сказать? Сколько стоит такой фестиваль? Ну, это третий день условно. Мы проводили 19-го, 2-го. И сегодня, ну, где-то в 4000 гривен, так по минимуму, это вышло, да. Немного, но это все деньги спонсоров, деньги ваши, Да, деньги спонсоров, как бы, да. А расскажите, какая география участников? Кто принимает участие, с каких городов? Я расскажу, кто был, да, за эти три дня был, была группа из Кривого Рога Yellow Pages, она сегодня. Из Киева группа Франко. Э, из Одессы Рустам Рахимкулов, его сын шестилетний играл на рояле вчера. Э, был. Потом это город Пятихатки, Днепропетровск. Э, Пятихатки Курьез группа, Днепропетровск э, Зеленая долина группа. И местные наши, это группа НН, э, Вильна Рич, э, Where's the Music Trio. Юрий Скрипник Бенд, я называю эту группу, они тоже будут сегодня играть. А, ну, может быть, я кого-то забыл, пусть не обижается, да, так побыстро. А как на фоне иногородних, более известных групп участников смотрятся наши местные исполнители? Ну, есть куда расти, да. У нас в таком стиле, как играют иногородние, никто здесь не играет. Их сравнивать нельзя, конечно. Ну, конечно, нашим есть куда расти. Одна из целей фестиваля – это привести кого-то посерьезнее, чтобы те, кто здесь местные, могли увидеть, куда есть двигаться, расти, и заниматься дальше, какие-то стимулы имели. Да. Александр Щербаков зазначив, что проведение фестиваля в Желтых Водах теперь станет регулярным. Планируем каждый год его сделать, этот фестиваль, как, минимум такой уличный фестиваль, когда нет сцены, когда музыканты не могут сверху вниз смотреть на слушателя, а вот выступить, вот как есть. На это надо иметь больше смелости, чем на сцене выступить на самом деле. Да? И не надо покупать билеты, правильно? Да, сто процентов, конечно. Э, ну, это такой своеобразный подарок городу, можно на 55-летие, да, среди музыкантов. Э, и вот слушайте, ну, людей не так много приходит, но ну, надеюсь, что мы как-то будем более организованы с рекламой в следующие разы. Но ну, не все у нас может получается в этом плане. Да. Ну, что хотелось? Мне ничего не хотелось бы. Я хочу, чтобы в этом городе было хорошее музыкальное движение. Движение разного вида искусства, чтобы этот город сегодня, вот, ну, может быть, через несколько лет, был родиной там, музыкантов, да, вот мы знаем там, Александр Фокин, да, вот такой вот и гордимся этим, да. Но хотелось бы, чтобы у нас были разные и молодые с этого города становились, может быть, известными, а может быть, просто становились людьми, которые нашли свое место в жизни благодаря, может быть, фестивалю, может быть тому, чему мы его вот делаем сегодня. Да. Для слушателей, для зрителей, которые приходят, хотелось бы сказать, что ну, не ленитесь и приходите. Это и все. На самом деле лень наш самый большой враг. И людям нравится живая музыка, но я думаю, что в основном люди ленятся приходить. Это основная наша проблема как общество. Да. Ну, прежде всего это нужно для самих музыкантов, это раз. Ну, для развития, там, допустим. Потому что если человек чем-то занимается, ну там творческими какими-то делами, ему же надо как-то где-то их реализовывать. Вот, э, чтобы э, как можно шире это реализовывать в городе, вот э, организовали такой фестиваль. Я надеюсь, что это будет каждый год проходить в желтых водах и даст нам, ну так сказать, какую-то почву, чтобы у нас в городе тоже появлялись. Ну, какие-то новые коллективы, художники, люди, которые пишут стихи там или прочее. То есть, ну, не одним же рублем живет человек. То есть, что-то есть и более духовная пища какая-то. Вот у нас сегодня будет э, Криворог Рог, Днепропетровск, Киев и местные, допустим, Пятихатки, местные Желтые Воды и... И, ну, то есть это открытый фестиваль, то есть человек может приехать и из Киева, там. И из... Я думаю, что ну, в следующем году э, соберут больше и, и, ну, иногородних участников, чем, чем местных. И будет тогда с чем сравнить наши таланты? Ну, фестиваль да? нужен для того, чтобы люди сравнивали свое мастерство, э, ну, так сказать, с другим мастерством и понимали, каков у них рост, ну что они могут сказать то есть это ни в коем случае не конкуренция но фестивали нужны прежде всего и зачем они вообще нужны чтобы люди понимали свое как сказать свой уровень а уровень поднимали его смотрели на других то есть вот для этого нужен фестиваль фестиваль не нужен для того чтобы там пришло много людей сказали вау какие вы там крутые как вы классно играете потому что на самом деле для музыканта ну для настоящего музыканта там несколько важен вау-фактор, uh, так назовем, сколько важен, что он может реализоваться, что он может выступать здесь, там или ну, на разных площадках и донести там свою, свою мысль к большему количеству людей. Здравствуйте. Здравствуйте! Расскажите, кто вы, откуда, зачем вы сюда приехали? Мы группа Yellow Pages с Кривого Рога. Приехали, чтобы Дарить настроение желтым водам. А какое направление вашей музыки? Инди. Индивидуальный стиль, то есть нет никакого стиля, все стили разные, все песни не похожи друг на другу. А вы уже успели познакомиться с нашими желтоводскими исполнителями? Да, успели. Мы с ними играли пару недель назад, нам очень понравилось, очень впечатлили нас. Молодцы ребята. Ваше впечатление сложилось хорошее, да, да? Очень хорошее. И о городе хорошее, и о группах, которая здесь, и о людях тоже. У нас молодежь активная? Ну, вроде, вроде да. По крайней мере, делают качественно то, что пытаются делать. А что бы вы пожелали вот исполнителям и зрителям желтоводским Я бы пожелал еще больше музыки, еще больше настроения и стремления. Ну, и чтобы у них все обязательно получилось. Меня зовут Оксана. Вот. Будем играть, мы уже второй раз приезжаем. Город замечательный, нам очень нравится организация и, в принципе, город. Вот. А мне интересно, вы девушка, а вы занимаетесь такой музыкой, вы тяжелую музыку поете, играете, или у вас легкая романтика, что вы поете? Вы, вы знаете, мы называем наш стиль инди, э, никакого тяжелого рока нету, хэви метал тоже, но интересная музыка, мы экспериментируем со стилями, я не думаю, что можно обозвать наш, нашу музыку как-то определенно, но в принципе есть и романтические, медленные композиции, есть такие... Прироковые такие. А что для вас музыка? Вот вы говорите про музыку, за глаза прямо сияют. Что а я, ну, это? для меня музыка вся моя жизнь. Я всю жизнь пою, всю жизнь в музыке. И поэтому для меня это часть моей жизни, которая уже неотделима совершенно. А семья ваша поддерживает, родители? Если бы не поддерживали, я думаю, я бы сейчас не пела. Бы. Ходят на концерты, да? Конечно, при при любой возможности они всячески поддерживают, даже материально, то есть там в поездках иногда не хватает денег, дабы поехать куда-то, вот э, семья всегда поддерживает. Мы группа «Зеленая долина» из города Днепропетровска, вот, приехали почтить память великого музыканта Виктора Цоя, вот, э, Хотим показать свое творчество, себя. Ну и, естественно, может подружиться с другими коллективами, их послушать. А с кем вы уже познакомились? Здесь а там... в данном случае познакомились с пятихатской группой «Курьез». Очень замечательные ребята. Э, очень их много интересная музыка. Я думаю, зрителям понравится. А какое ваше направление? Э, ну, я бы не сказал, что мы придерживаемся одного направления. Мы больше, вот как, то, что чувствуем, то и играем. То есть у нас есть, э, ну, так сказать, и, э, около так сказать, четырех-пяти направлений, по которым мы пишем музыку. Да, то есть стараемся быть то более есть разноплановыми. Мы экспериментируем с музыкой, с музыкой, пытаемся найти свое звучание. Откройте секрет, где вы репетируете в Днепропетровске? У нас есть группы, которые репетируют в залах, есть, которые репетируют в гаражах. Вот мы, скорее всего, второе. Мы арендуем гараж, то есть у нас там репетиционная база. И, и я бы сказал, что обитатели гаражного кооператива, которые очень нами довольны. Это ваши зрители, ценят. Да, это да, это наши, как говорится, наш контроль. Если мы видим, что когда мы репетируем, люди собираются вокруг нас, значит, песня стоящая, ее стоит делать дальше. Meditation and those you place, you never suspect. And don't play for the money, wins, you don't play for respect. It deals the cards to find the answer, the sacred gem of options To dance. I know that these spades are the swords of the soldiers. I know that the clubs do a so warm. war. I know that diamonds make money for the